неповоротливого и мощного оружия. Со своей ловкостью Джо сможет очень быстро выдавать удары даже такой махиной. увенчанные славой или бесчестием возвращались с войны домой, то их способность умело извлекать звуки из своих побед. Диагностическую я буду делать на Студенческий 17. Я там всегда делал без проблем. О, как красиво. Только кто, не пойму. Вот этот или другой? Куда летишь-то, блядь? Баран ебаный, блядь. Пиздец. Интерьер идем тогда. С 22 декабря по 17 марта при покупке краски Ореол и Ньютон в магазине «Строй Интерьер» колеровка в светлые тона бесплатно. Подробности в магазине Первоуральск, проспект Ильича, 29. В эфире... Я думаю, это только разогрев. Это только разогрев. Ох. Ебать, Тулюся, ну что ж ты так-то, блядь? Ну, смотрел-то, блядь.
Чё ты, блин? В смысле хули сигналишь? Я Ну что это такое? Что он сделал? Воевер. Включается, но это сначала. А ты представлял, что я играл. А сохраняться успевал? Ёб твою мать, хера себе, ты видел? Дебил, блядь, вот дебил, а? Сейчас куда? Опять по левой стороне моя. Ой. Ну да, Хуя ты, блядь. Придурок, сука. нахуй, суки ебаные, блядь!